Этим птицам сейчас тоже разнотравье даю. Перед этим уже 2 западка я повесил на другие локации. Сейчас поставлю сюда клапана, хлопки, пока погода дает. Еще бананы надо укрывать. Все, ставлю хлопки. Все, клетку подготовил, хлопки поставил. Как на Олимпиаде. Все нужно быстро, пока нету дождя. Давайте ставлю, пробуем ловить. Пробуем манить птиц. Сейчас 1 декабря. Цветут цветы. Бананы все убрал уже. Там смотрим, пойдемте. Здесь на эту локацию прилетели чижи. Здесь пара чижей. И на другой локации тоже пара чижей. Это будет уже в другом видео. Давайте здесь посмотрим на эти клапана, на хлопки. Такой толстенький, упитанная птичка. Самочка. Хорошая. Держится лапкой. Полетела, смотрите, какая. Не боится. Молодец. Давайте посмотрим этого чижа. Отпустил. И прилетели еще чижи. Давайте тут заряжу и посмотрим. Вот сюда прилетят. Посмотрим, если не улетели. Видите, прилетают сюда прям. Это в 3 метрах от меня. Это молодой чиж. А там, смотри, дубарь купается, зеленушка. Сейчас еще поймается. Смотрите, опа, поймался. Интересный момент, друзья. Ну ладно, долго держать тебя, чижик, не буду. Буду отпускать его. Лети. Теперь будет лазить по столу. Не может с той стороны найти вход. Тут рядом еще чижик. На полу лазит.
Еще и зеленушка хотела прилететь. Молоденький чиж. Ну, желтый уже яркий. Видите. Давайте заряжаю дальше. Смотрим. Чиж. Лети, мой друг. Полетел. Очередная самочка-чижиха. В декабре они еще не улетели, значит, будут у нас и зимой. Но меньше стало птиц намного. Самочка. Давайте. Зеленушка самец. Я зеленушек себе пока не беру, у меня есть. Давай, лети. Полетел.